что вот это переживала за какие-то, блин, ракушки. Да, тут типа Юра просто, знаешь, в Ване я не сомневаюсь. Она и будет даже когда они спариваются убивать. Смотри, вообще, Нужно короче, быстро все. обнимашки. Они молодцы, некоторые посклеивались. Слушайте, а костер так что выделяет трошки в лесах? И что там сегодня происходит, поверь? Пока ничего. Плачут, нет, пищат? Не пища. Это Аня, за что? Аня убивца рапада. Что это? Это еда, блин. Вон, посмотри, обнимающаяся еда. Ну, на самом деле, Моллюсковые. что они перестают лезть. Да. Куда перестать? Ну, чтобы на соли, типа, экономить. Все, там еще на дне потом останется, мы сошкребем. Тарас объяснил, что произошло Где? в США. Когда? Ну, буквально на днях Конгресс одобрил поправку в Конституцию Давай вот присел. и признал незаконным запрещать однополые браки. Не думал. Стали брать